Всем привет! Меня зовут Даня и вы попали на мой канал. В этом видео я сделала обзор на свой образ э, русалочки для моей куколки Лагуны Блю. Недавно я на просторах суба, я видела видео канала Воплощенная идея, в котором она делала со своей куколки Лагуны русалочку. Я тоже решила это повторить и решила сделать свой образ, только уже в других тонах и в своем образе. Я сделала для своей куколки Лагуши топик, а также вот такой вот хвост русалочки. И сейчас обо всем поподробнее все вам покажу и расскажу. Итак, что я могу сказать насчет самой куколки? А, я давно уже хотела себе в коллекции иметь какой нибудь образ русалочки для своей куколки. Я вообще-то я хотела вначале купить куколку себе из ко из коллекции Кошмарный Риф Монстр Хай, если не ошибаюсь, он так и называется, в котором а, продаются куколки с хвостами, то есть там куколки-русалочки. Монстр Хай, куколки-русалочки. То есть это Дракулаура, э, также Лагуна там тоже есть, очень красивая. Вот. Но, к сожалению, они очень дорогие, поэтому я не стала покупать, заморачиваться. И недавно на просторах YouTube я увидела видео канала Оплощенные идеи, как я уже говорила. И она там сделала очень красивый хвост для своей куколки. И я решила повторить эту идею и сделала в своем стиле вот такой вот хвостик желтого цвета. Ну, то есть вот хвост санки и он такого зеленого еще цвета с такими вот стразами. Для этого образа мне понадобилось много чего. В принципе, он делается очень легко. Хвост в любой момент можно снять и надеть на другую любую вашу куколку. Например, там на Ever After High, я сейчас честно, не знаю, на Ever After High хорошо ли подойдет. Вот я делала для Monster хай И вы, в принципе, вы можете этот хвост сделать, потом снять его и одеть на какую-нибудь вашу другую куколку. Если вы будете снимать на стоп motion И также сделала вот такой вот ей топик желтого цвета с таким вот камушком. Сзади он у меня закрепился вот такой вот резиночкой. Также куколки я сделала, заплела вот такую косичку. И, в принципе, мне кажется, и нарисовала такую чешуйку. Чешую. Вот. Такой вот у меня получился очень классный образ. Лагуны Блю и Русал. И у меня есть шаблон вот такой вот. Это шаблон вот этого места. И также есть шаблон хвостика. Вот он. Шаблон хвостика. Я вырезала его, вырезала его, потом его перевела на ткань. И все это прошила, склеила и так далее. Ну вот, если вам понравилось это видео и хватит, то ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. И всем до скорой встреч. Всем пока-пока.